Приветствую вестоводов. Сегодня попробуем убрать еще один сверчок, найденный мной. Он получается с правой стороны под бардачком. Надо снять крышку декоративную с правой стороны. И сверчок обнаружился в районе неожиданном, так сказать. Получается здесь конструкция воздуховода пластмассовая. Вот место крепления боковой крышки, которую я уже снял, декоративный. А сверчок у нас выявился в самом низу. Вон там нижняя грань пластмассовая. Прилегает к звукотеплоизоляции автомобиля. И вот если пошевелить, например, здесь. Так, звук возникает. И саму, если изоляцию тоже пошевелить, тот же звук. Ну вот, там трется. Сейчас пробую подложить либо моделин, либо, если не получится, силиконовая смазка, думаю, выручит. Так, моделин я вот продел под низ. Получается, с задней стороны там нормально пролазит, а вот спереди хорошо упирается. Сейчас пробую эту ленту моделина протянуть вперед. То есть надо будет с той, с левой стороны схватить, с правой и потихоньку вперед. Так, ленту моделина продел в переднюю часть, которая упирается под нее. Конечно, без помощи вторых лиц не обошлось. Ну, звук вроде ушел теперь. И все, звук ушел.